один на один. Не видно солнца на дне, из-за тьмы льдин. От субботы до субботы одна забота: как бы выспаться и снова на работу. Или учебу, где требуют так много. А что же дальше, какая выпадет дорога? Увы, не знаем, где найдем, где потеряем. Грудной клетки сжимаем ключи от края. Не замечаем порой, какое классное утро. Не забыть попороть от своего ноутбука в сети любовь и даже друзья. Остановитесь, ведь дальше так нельзя. Не потеряться среди похожих прохожих, найти ту, чей запах от дрожи по коже. А может дело, что будет по душе, чтобы аж улыбка до ушей.